Итак, друзья, доброго времени суток Еще раз, да Сегодня у нас 05.08.2024 года Вот Ну, как бы вы видели предыдущее видео, да Которое я снимал там, когда решил пообщаться с судьей Узнать, что же все-таки от меня хочет судья Почему меня так яростно приглашает пообщаться, да в район, С район, районной судьей города запорожье вот и э, я же первый раз э, когда э, приехал то э, получается как бы за мной приехала машина да то есть как бы такси с мигалками отвезли меня с ветерком ряд ну надо пообщаться э, именно с, с судьей что-то он хочет вот я ему соответственно сказал про то что я ей людина правосубъектности субъектности людины, так, Що... який у нас прецедент розмови взагалі. Вот. ну, соответственно там я знаю то, что э... была у нас беседа с полицейским, который, ну, человек, который назвал себя полицейским, но так службово посвящен, он мне не показал, и вот мы с ним общались, и я ехал как-то опять же таки повторюсь, возвращался с поездки э... в Запорожье, да и остановили машину рукой. Э, человек в черной форме и решил проверить, какие у меня документы. Да? То есть, э, после того, как я сказал, что я е э, людина в правом поле, в правом статусе людины, он категорично отказался признавать правосубъектность. Вот. Причем, э, что еще, что еще было сказано? То есть он сказал, что, что ты вообще не народ. Э, Це вже якби признаки геноциду. Да, э, Він говорив так, що якщо ви не гражданин, то ви не, не, не народ. Якщо да, ви не громадянин, то ви не являєтесь народом. Вот. Чим самим посадова особа спричинює э, правову смерть людини. так? А це стаття 402 Кримінального кодексу України. Це вже геноцид. От. Е, тому е, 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 я хочу зазначити, що є поняття людини як Homo sapiens. Тобто, е, як писав Чарльз Дарвін, що людина розумна, так? Тобто, вид істоти. От. А є правове поняття людини. Так от, в правовому понятті саме поняття свободи, і виключно в свободі людина може реалізовувати е, свій потенціал. Е, і ці ж самі. Презумпція свободи і поняття свободи, вони у нас описані і в Загальній декларації прав людини, і в пакті про громадські та політичні права. Тобто Там описані саме ті принципи, якими керується міжнародне право. І от коли я вчався, виходить, коли я був там на блокпосту, я спілкувався з Калібановим Павлом Юрійовичем. І я йому сказав про те, що я знаходжусь в міжнародному статусі людини, е, е, От, відповідно, е, не, не було акцептовано мою правосуб'єктність. І він взагалі сказав, що е, у, що, що в нас, е, що я сам порушую конституцію, що я сам порушую законність. Е, от. А Хоча коли я спитав чим порушую і, е, де прописано в законодавстві обов'язок, що саме е, бути громадянином чи не бути громадянином, він не дав на це недавно відповідь. Да? И не вот. соответственно я ж как раз хотів пообщаться з судьей. вот, Приїхав на суд Ви видели до этого видео, то что людей, людей, не пускают вот на суд. Когда я сказал, что я е людина, правосубъектности людины, то есть при этом, ну как бы э, я начал вести видеосъемку, да, потому что фиксировать факт того, что меня не пустили. Ну и, соответственно, э, в случае, если бы опять мне звонили, говорили там, э, что мы хотим вас забрать на такси с мигалками, да и привести и отвести вас пообщаться с судьей, то соответственно у меня уже будет видео, что я приходил, а меня не пускает. Так вот вопрос в том, что как вот так построены у нас органы державные... Органи державної влади, да? то коли человек приходить, хоче пообщатися, і народ України, хоча у нас народ має безпосередню владу в Україні, ось згідно статті 5 конституції України, у нас влада належить саме народу України. І коли приходять і просто хочуть зайти, причому в майно, і власність народу України, да, тому що в нас всі землі, всі ресурси, всі будівлі згідно статті 5 а також статті 13 Конституції України, то есть вони належать саме нам, тобто народові України. Вот. А нас не пускають, от нас наградилися, наградились. турникетами, вот и, соответственно, говорят, нет, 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 мы с вами общаться не хотим, мы с вами общаться не будем, э -э вот пока вы не туда пришли, да, то есть, вот и, как бы, <клышь> э -э вот так в принципе и происходит, да, и потом же, соответственно, я <клышлен> я понял, что разговор у нас не клеится. От, і мені прислали смс що ви повинні з'явитися. Ну, смс, -ка, то є, в будь-якому випадку смс не є е, офіційним е, оповіщенням про е, якесь засідання. Да? То есть, е, знову ж таки, повинна бути повістка офіційна, що, що ви повинні там з'явитися. Якщо це дійсно все е, відбувається отак, так, як повинно відбуватись. Да? От, прийшла смс і в ній було написано, що якщо ви не з'явитесь на засідання, то рішення може бути прийнято без вас. Ну, відповідно, рішення не про е, людину, а саме про фізичну особу. Тобто. Да? Е, Тому що важно розділяти е, поняття фізичної особи і, відповідно, поняття людини. Е, то чоловік. І чоловік сам по собі фізична особа прив'язана до ідентифікаційного номеру. Так от, фізична особа вона не може бути приєднаною саме до суб'єкта. Фізична особа вона може бути лише об'єктивною. Тобто, наприклад, фізична особа прив'язується до, до якоїсь бумажки, до якогось папірця, до якогось документу. Тобто, це як фізична особа, це як віртуальність. Да? Тобто, в якомусь е, просторі е, людина при її бажанні, згідно з статті першої пакту про громадські та політичні права, може виступати в ролі фізичної особи, це не її обов'язок, це її право. А нам це диктують саме як обов'язок, що ви зобов'язані, ви є фізичні особи, хоча ви апріорі не можете бути фізособами. Людина не может быть физособой, потому что физособа не может присоединиться до субъекта. Вот. И тому, как бы вот, поэтому вот происходят такие ситуации и такие вот манипуляции. Вот. И, и нами, нами с вами вот так вот система пытается манипулировать, да? Вот. Ну, в любом случае главное все воспринимать как данность. Вот, э, двигаться в общем. И я всегда призываю к тому, чтобы искать духовную сторону в этой ситуации и возможность стать лучше. Ведь э, многие вещи, которые у нас происходят, они сделаны для того, чтобы мы выросли. И сама, ну, сама система ⁇ это как маленькая часть. И в ней э, выигрывает тот. Кто может возвыситься над системой кто может смотреть на это все с висока понимать суть вещей и соответственно э, осознавать себя не как какую-то э, номенклатуру или бесхозный бесхозное майно или там э, телевизор или холодильник да то есть что, на телевизор нужен техпаспорт или там э, что там еще нужно э, и э, код э, Код для регистрации, да, вот в холодильника, если провести его там сканером, то сканируется код и там будет э, выбито в базе данных там холодильник такой-то фирмы, такой-то мощности двигателя, такой-то потребление энергии, да, то есть вот и соответственно э, наш разум он может может по незнанию или по какому-то э, по заблуждению или по иллюзии приходить к этому, да, то есть, но всегда важно понимать, что высшее я, оно не, оно выше всех, всех этих штампов, всех этих чисел и каких-то там привязанностей, да. И человек развивается высшим духовным я, и он познает высшую материю. И с этой высоты все, что происходит у нас на земле, это, ну и, соответственно, вот эти социальные распри, это как не есть как результат, это не есть как конечная точка, это есть как просто страничка, да? Просто этап. И он касается только нашего ума, только нашего тела. Но не можно коснуться души и духа. И очень важно понимать, что душа и дух она превыше всех вот этих всей вот этой волокиты. И соответственно концентрировать свое внимание нужно именно на этих, на высших ценностях, высших материях. И постоянно задавать себе вопрос: кто я? То есть задать себе вопрос, кто вы, кто вы на этой земле и к чему вы хотите прийти. Вот. Ведь э, сломить можно все, кроме одного, потому что э, кроме божественной сути, божественного проявления, духа, дух есть проявление высшего я, а само высшее я, оно находится даже выше всего, что у нас происходит. Вот. Поэтому я вас благодарю за внимание, благодарю за просмотр. Надеюсь, вот я гуляю тут в парке, вышел прогуляться. Погода хорошая, уже погода движется к осени. Надеюсь, что та информация вам как-то дополняет ваше мировоззрение. Ведь главная задача любого спикера или любого лидера, тренера или психолога даже не заключается в том, чтобы в чем-то переубедить. А она заключается в том, чтобы расширить мировоззрение, расширить сознание. И сознание оно является намного выше, чем все мирские пути и все мирские эго. Да? То, что идет из высшего я, то от Бога, то есть высших сил. А а прочее из других источников. Вот, как говорил Нил Дональд самая ваша, ваша, ваша самая высшая суть проявления и устремления – это от Бога. Остальное – из других источников. Вот. Поэтому я вас благодарю. Благодарю за внимание. И надеюсь, что сегодняшние репортажи привнесли какую-то долю где-то уверенности, где-то надежды в нашу довольно таки насыщенную жизненную программу, вот. И хочу сказать свое выступление сегодняшнее. Вот завершить словами Уилл Смита, который сказал так, что когда мне тяжело, я понимаю, что если я сдамся, то легче мне не станет. Вот. Поэтому Уинстон Черчилль сказал так когда он выступал перед студентами, перед публикой. Никогда, никогда, никогда не сдавайся. Да, поэтому благодарю и до новых встреч.